Я думаю, что заслуженно победили, контролировали всю игру мяч. И, в принципе, наверное, легко далось сегодня победа. Ну, нужно понимать, что сегодня играли молодые ребята. Для них это, наверное, огромный, огромный опыт. Поэтому их, их, наверное, не, нужно ругать за, за такой результат. Они молодцы, они старались, было видно, бились, как могли. Ребята совсем молодые, делают только первые, первые свои шаги. Я, есть, есть хорошие, хорошие футболисты молодые. Я думаю, что в будущем они будут играть где-то в хороших командах. Но пока знаете, ну видно, видно, что ребятам тяжело. И как бы на, одном, на одном характере, конечно, далеко не уедешь. Я думаю, что все, все прошло по нашему плану. Выиграли, уверенно выиграли. Ни у кого, слава богу, травм нет. Так что. Я думаю, что с хорошим настроением будем, будем готовиться к самой важной игре сезона. Конечно, очень тяжело будет, будет без болельщиков, потому что все мы видели, да, какая поддержка на олимпийском, но нужно понимать, у нас нас дисквалифицируют, сегодня приходят обратно и обратно эти фаеры, обратно останавливают игру. Ну, так, так, не, так нельзя делать. Я уже неоднократно говорил, что ну, они там посмотрят на, на свое поведение, там, не знаю, и сделают какие-то выводы. Ну, ни, никто не делает. Но если, если им нравится так себя вести, ну, пускай ведут.